Итак, всем привет! Это новый влог. Он будет про мою поездку в Турцию. Уже завтра ночью я выезжаю в аэропорт и лечу в Турцию на теннисные сборы в качестве тренера. Я уже неоднократно ездила на подобные сборы в качестве тренера, и я на самом деле очень сильно люблю это. И, возможно, на ближайшее будущее это пока что будут мои последние сборы, потому что потом я начинаю работать официально, и у меня уже не будет возможности для гибкого графика. Вот, а собственно сейчас я поеду на шугаринг, потом поеду на брови, и после мы встречаемся с Арсением и Кириллом, мы покушаем, и я поеду домой. Не знаю, насколько сегодня будет тепло, насколько холодно, поэтому я надела тренч, чтобы уж точно не замерзнуть. Не замерзнуть. Но я сегодня такая, знаете, чуть-чуть монохромный более-менее образ. Я такое люблю. Под настроение. Все, идем. Все, я вышла с шугаринга. У меня, получается, есть еще где-то час до того, как я пойду на брови, потому что моя мастер приехала, она теперь рядом с моим домом. Все, я сделала бровки своей любимой Алисы. Все, сейчас вызвала такси, еду к мальчикам. Опаздывала, короче, уже вообще что-то не рассчитала времени, но похоже. Время 4 утра. Я не могу уснуть из-за волнения. Сегодня у меня очень много дел, и я волнуюсь о том, во-первых, что я могу что-то не успеть, волнуюсь о том, как в целом я долечу, справлюсь ли там, чтобы поменять тариф на симки, поменять валюту, мне нужно на лиры, найти такси одной, доехать до Белека. И все это я одна, и я из-за этого, во-первых, волнуюсь о том, как пройдут сборы. Короче, очень много переживаний, я даже не все вам перечислила, потому что что-то я просто не могу сказать. Я уже думаю о том, что сейчас просто не ложиться, начать собирать вещи, потому что я не могу уснуть, просто мысли не выходят из головы. Я понимаю, что я просто когда прилечу в 7 утра и доеду до отеля, я весь день буду просто никакая, я невероятно сильно устану. Доброе утро. Мы чуть-чуть приоделись. И я сейчас пойду за кремами солнцезащитными, там за всеми необходимыми вещами по уходу, которые мне не хватают. Потом буду продолжать собирать все свои вещи, убираться. Короче, у меня тут пока вообще хлам. Сейчас обязательно зайдем за кофе, потому что я ужасно не выспалась. Сегодня я в качестве личного помощника Комаровой Марии, потому что я специально из Девяткина приехала в центр города, чтобы поменять ей валюту, пока она сушит свой костюм, и чтобы она, моя дорогая, не опоздала. Моя спасительница, и как вы думаете, с чем она ко мне приехала? 65 евро. Спасибо. Что ж, друзья, я буду уже вызывать такси минут через 10, наверное. Я ничего не могла снимать, потому что у меня сегодня был супер стрессовый день. Как минимум, вы знаете, что я уснула в 5 утра, я потом начала собирать вещи уже утром, потому что не могла уснуть. И сегодня весь день на ногах, и такой фиаско с этим костюмом, который у меня просто сбил весь график и все планы мои. Но благо приехала Юля, мне безумно помогла, она мне разменяла евро, она помогла высушить костюм, пока я собирала, бегала остальные вещи и убиралась в квартире. Успели с ней даже поболтать, посидеть. Но вот она ушла, и я, конечно, очень волнуюсь о том, что как сегодня все пройдет, и как я одна доберусь потом до отеля, совсем не справлюсь, подключу ли интернет, найду ли такси. Но деньги я, наверное, менять уже не буду, поэтому у меня евро есть, в принципе, на лиры.
Сейчас мы с вами присядем на дорожку. Я очень сильно устану. Представляете, я сегодня уснула в 5 утра, а это я сейчас поеду в аэропорт, прилетаю в Турцию, в Анталию в 7 утра, и потом еще, где-то, наверное, ближе к 9 я только доеду до отеля. Я очень волнуюсь перед сборами, это ответственно, очень много людей будет на сборах, много новых, но я надеюсь, что все пройдет хорошо. Я до этого, мне кажется, так не волновалась, как сейчас. Еще, конечно, переживаю о том, что все ли у меня сейчас получится, там багаж, перевес, не перевес, все ли взяла, все ли не взяла. Вот. Ладно, короче, сейчас я чуть-чуть посижу, соберусь с мыслями, присяду на дорожку и поеду. Увидимся с вами по пути. Я прошла регистрацию впервые в жизни в Пулково, так пусто и так тихо, и так спокойно. Теперь я буду искать бизнес-зал. Так вот, сегодня движемся на богатом. Короче, я в бизнес-зале впервые в Пулково. Ну, в Москве получше будет, конечно. Но, короче, там было вино красное, так я думаю, может быть. Я думала, я сейчас выпью сначала свою макачину с кексом, а потом пойдем играть по-взрослому. Но это ли не шикарное начало путешествия, скажете мне? Ну, белое сухое вино, бизнес-зал. Ребята, вкусно так, господи, это белое сухое вино, это просто... Ой, бля, как я сейчас усну, я аж матернулась. Ребята, это очень хорошо. Я считаю, это лучшее начало путешествия. Белое сухое вино, бизнес-зал, билеты и сиденье у окна. Летим в Анталию, друзья. Мне уже хорошо. Сегодня я иду на посадку. Короче, я выпила 2 бокала белого вина, я до этого вообще ничего не ела, и меня штырило, пипец. Но я впервые в жизни, лечу, сажусь в самолет под шофе. Это очень приятное чувство на самом деле. Все, через несколько часов будем уже в Турции. Короче, все, я себе купила сим-карту. 63 евро. Дорого, конечно, пипец, но дешевле варианта не нашла. Моя карта, которая стояла, турецкая, она уже не рабочая. Сейчас стою, жду такси, уже сказали, подъедет через 2 минуты. Никто не говорит на русском, вообще все на английском. Думаю, попрактикуем. Итак, я уже переместилась на пляж. У меня есть несколько часов, чтобы просто полежать, позагорать. У меня причем нет полотенца, но ничего, буду в полосочку. Я хочу, полежать, поспать чуть-чуть на солнышке, и потом мы уже будем заниматься организацией, подготовкой к сегодняшней конференции нашей. Мы завтра уже начинаем тренировочные дни. Я пока не осознаю до конца, что я на море, либо наоборот, я уже настолько привыкла бывать здесь, что для меня это уже как в порядке вещей. Здесь все знаю.
Вот. Ну, короче, очень такое спокойное состояние, классно. Вообще никого нет. Вот. Поэтому сейчас буду как дура загорать без полотенца, просто вот на таком лежаке. Вот так. Все. Мы лежим, получаем первые лучи загара. Вообще никого нет рядом. Я одна. Это даже странно. Возможно, для турков такая погода холодная, но мне в самый раз. Пришла вечером на море, опять никого, но сейчас настолько красивый закат и такое спокойное состояние, что просто вот ты слушаешь музыку, слышишь шум волн, прекрасный, приятный, ветер дует. Вот больше ничего не нужно вообще, не знаю, так хорошо. Я понимаю, что с завтрашнего дня уже я так не посижу, не встречу закат. Вот, поэтому ценю сегодняшний день по-особенному. Но это очень красиво. Вы завтра потренируетесь, там, завтра, послезавтра, если вас все устраивает, если вам все комфортно. Пару слов, Роберт. Это мой видеоблог. Так, друзья, вот так я выгляжу второй день. Я настолько сильно сгорела. Вот, как это выглядит, у меня то же самое с ногами. Вот, в общем, сейчас были первые тренировки, две, все прошло супер, очень классные люди, всем все нравится. Я получаю удовольствие, вот, это самое главное. Сейчас я пошла, мне нужно сходить в душ, и через минут 40 мне нужно идти снова на корт, у меня будет еще 2 тренировки, вот, а потом уже все, отдыхать, ужин. Я хотела нормально позагорать, в итоге я, короче, обгорела. И я не могу, мне ужасно больно на солнце. Ну, короче. Так, первый тренировочный день подходит к концу. У меня осталась одна полуторачасовая тренировка. И сегодня вообще все идет супер гладко. Ко мне, по-моему, подошел каждый человек и сказал, что им очень все нравится, что люди, которые первый раз сегодня пробовали играть в пляжку, говорили, что все, я буду ходить каждый день. Вот, короче, очень все классно. Люди прям, у них настроение хорошее. И это самое главное для меня, что когда на тренировке люди отдыхают морально. И при этом показывают хороший результат, потому что у них настрой такой положительный. Это так всегда работает. Я сейчас жду, когда там придут люди, не знаю, что будет, все, и потом на ужин особо ничего не успеваю снимать. Я вся сгорела, ну вы видите, да? Обычный ужин, тренировка. Танцуем и... Какой, блядь, кошмар! И одет. Аббас, это мой видеоблог. Пожалуйста. Пару слов. Этого человека. Только не Инстаграм, пожалуйста. Это не Инстаграм. А, тогда заебись, что надо? Что хочешь? Вопросы. Я пожалуйста. Итак, друзья, я совершенно для вас ничего не снимаю. Потому что я не знаю, что снимать. Тренировки, как мы сидим, слушаем музыку, общаемся, как обедаем, ужинаем. Не думаю, что это будет особо интересно.
Вот, сейчас я иду на корты, на тренировку через 30 минут. Вот, я очень сгорела, как вы могли заметить, еще вчера. Но зато я пришла пораньше на корты, чтобы сидеть чуть-чуть одной и помедитировать. Итак, у нас сегодня вечерняя программа. Мы сейчас идем петь в караоке, а потом посмотрим, как пойдет. Это будет вечер кринжа, друзья. Нет, я прошу тебя, не надо. Будем позориться. Вечером дискотека, женщина не танцуй, женщина не танцуй, хватит улыбаться, нормально с ориентацией, не умею, не танцуй. Аббас, иди сюда. Иди сюда. Давай мы с тобой сыграем прятки. Я себя искать не буду. Я найду себе намного лучше. Я найду себе совсем другую. Я искать не буду. Я найду себе намного лучше. Я найду себе совсем другую. Совсем другую. Доброе утро. Это 5-й день сборов. Мне нужно, знаете, вот так вот на стене ножом чертить эти штуки. Проснулась. Пойду на завтрак. Блин, может, хоть что-то поснимать, потому что влог какой-то, блин. Вообще просто спокойно ночи, доброе утро. Open the door or I'm gonna... Сейчас мы с вами быстро соберемся, пойдем на завтрак, и потом я пойду на корты, и снова день, сука. Когда живешь с мужчинами, постоянно поднятая втулка, мужские трусы, дезодоранты и срач. А еще, уверена, сейчас мы где-нибудь здесь найдем мужские носки. Новости часа, утро, без 20:10. Вчера мы пошли петь в караоке. Мы с Аббасом просто разорвали этот танцпол. Ну вот на предыдущих сборах это был просто полный кринж. Когда мы пели с Катей, это просто был кошмар. Вот, сегодня у нас пасмурно. Мое тело уже чуть-чуть получше. Я сегодня утром мазалась кефиром. Я хотела найти сметану, в итоге нашла только кефир. Вот, и сейчас я чуть-чуть такая вот... У меня как бы состояние нормальное, просто еще до конца как будто не проснулась. Вот, и погода супер комфортная для пляжки. Просто потрясающе. Вот так.
Потом, когда он подаст, просто отсюда выйти сюда и вернуться. Сам отдал, я все сделал по-честному. 所以是我才很老。 Opening the door, found you when I really needed something to believe and to fight for. I was on my own, you had to pick up the pieces to put me back together, carry Вот me. такие вот мы черные, классные. У нас сейчас турнирный день, играют парни. Блин. Тяжело быть тренером. I'm living for the way you make me feel. All late night time, I know that this is real. Let down the walls, oh baby, time to heal. 'Cause I'm in love with love, yeah, I'm in love with love. Сегодня у нас пасмурная погода, дождь весь день, поэтому тренировки сдвинули. Все радуются. Круассанчик с маслом. Просто невероятно, я не могу. Я как просто чисто питерский человек выхожу на улицу, когда дождь, и иду гулять, потому что я обожаю такую погоду. Это настолько атмосферно, никого вообще нет. Я одна полежу в такую погоду. Здесь такие огромные волны. Здесь так красиво. Это просто невероятно. Во всем отеле, который в такую погоду пришел на море. Я не знаю, я обожаю такую погоду. Идет дождь, пасмурно, невероятно волнующееся море. Я просто стою одна, слушаю музыку, и я невероятно кайфую. Мы вышли. Сегодня мы не тренируемся, отдыхаем. И везде я ничего не делаю, пью пиноколаду, гуляю. Мы с... Ой, а это Миша? Макс, фулиш. И сегодня Максим составил мне компанию, и мы весь день гуляем. Тоже, да. И я ему тоже. И сегодня, блин, ну уже поздно. Ну завтра мы еще раз точно пойдем. Куда? Я точно. Мегасарай? Мегасарай еще это соседний
Да, и мы как ниндзягу туда просто сквозь охрану. Пробрались. Да, в следующем мы пробрались, посмотрели на матч, в следующем миссии у нас покушать. Покушайте. Оценить Через там еду. фикс минут. Фикс минут. Каждый будет так проходить, я каждому буду предлагать сейчас прикинь, я выпью 8 Лонг-Айлендов. Я подсказал бы, но боюсь. Я не готов принять на себя такое решение. А это в прошлом году было? Я подумала, 2012 год. Это было 9. А вот только для Тиндера уже есть, я это сделал. Эти комментарии, зачем ей цветы, она же живая. Третий жених, фу, цветов не принес, но в гостиницу пригласил. Молодой человек. Как вам такой апгрейд? Очки Прада. Это же они? Это не они. Очки Прада, а вот. Хотя ладно, это не мое. Что ж, у нас осталось 2 дня до конца сборов. Представляете? Сегодня мой образ вот такой. Ну, очки, это я их не буду, мне их нужно отнести. Вот я сейчас иду относить Вите очки, потом пойду на завтрак, потом на корт, и у нас сегодня турнирный день по теннису, будет пара, поэтому я бегу. Увидимся. Роберто Моуре. Мне не дают проходу. Нет, у меня очки Прада, аккуратнее, очень дорогая вещерка. Сколько я ее держу? Я ее упустила. А фотосессия это будет? Итак, сегодня уже у нас начинается выходной день. Мы сейчас загорали, купались. Сейчас мы идем обедать и уже ждем вечером и вечернюю программу. Мы вот лежим, отдыхаем. Это Настя. Это Максим. А это я. Итак, у нас тут полуфинальные матчи намечаются. Пожалуйста, играет моя подруга против моего друга. Вот. Все сидят, болеют. Потом караоке. Блин, вы не видите, но луна просто невероятной красоты. Она оранжевая, полная. Ну ладно, почти полная. Просто безумно. Да ё, как будто, блядь, да похуй. Максим заказал мне коктейль. За 2 евро. На самом деле нет, это бесплатно. Я ему вчера дал 2 евро. За что? Чтобы он всем готовил. Понимаете, какой подход? Вот этих людей я очень сильно полюбила. Мы такие пьяные, мы такие милые. Я королева, блядь. Моя королева пришла. Мы пьяные всегда милые. Теперь мне немного странно чувствовать то, что я отрезвел, а все пьяные. Ты отрезвел? Когда все были трезвые, я был пьяный. Зачем ты отрезвел? Давай Потому что мне уезжать через 40 минут. Но вашу поддержку... Я готов, давай. Мне интересно. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Короче, был момент в моей жизни. А я не помню, что я хотел сказать. Что ты там про Рублева? Рубль любит мои факты. Я к чему-то вообще все это говорил. Ну, блядь, зло, короче, запомните, ребят. Это твой телефон? Да. Ой, это исторический момент. Да вообще. Я Лифайер поцеловал. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind
черепашонок, он живет что-то. Привет, черепашка. Я их боюсь чуть. Они такие, не боись. Ой-ой-ой. Такие они смешные. Ой, это моя пиноколада. Итак, все, я уезжаю. Сейчас уже приедет такси. Я успела купить зарядку для айфона, потому что мою потерял Андрей. Еду одна. Вот. Буду держать в курсе дела. Очень грустно. Что ж, все, мы выехали в аэропорт. Я поехала одна, так как хотела чуть-чуть попозже. Вот, у меня нарисовалась проблемка. У меня Андрей Козьминов потерял мой провод от айфоновской зарядки, а у меня 54%. И мне пришлось сейчас за 10 евро купить новый провод. Вот, он меня заряжает. Вот, и Паша мне очень помог. Он мне заказал такси за 25 евро вместо 45 долларов. Это в 2 раза меньше. И, собственно, мое такси — это огромный, полностью пустой, полностью для меня автобус, на минуточку. Я чувствую себя просто какой-то лакшери персоной. Вот примерно вот так. Грустно уезжать. Я очень привязалась к ребятам. Много новых знакомств. Примерно так я и ожидала провести сборы. Грустно уезжать, конечно, потому что тепло, потому что Турция, потому что все, что я люблю. Вот. Thank you very much. Короче, без траблов никуда. Меня таксист привез не в тот аэропорт. Моя посадка уже идет. Осталось 1,5 часа. Приехала в аэропорт. И вижу, что нету моего рейса нигде. Смотрела вообще на всех самых разных табло. Вот. В итоге потом нашла русских людей, русскоговорящих. Сказали, что нету рейса. Помогли поискать, тоже не нашли. Пошли на стойку, где задержки, там на табло нету. Подошли на стойку информации, мне сказали, что нужен другой аэропорт. Они меня быстро, короче, мужик такой, мы тебя не бросим, пойдем, не переживай. Короче, мы вышли, меня посадили на такси, они говорят, ту, Анталия, ту. Вот. И потом... У меня посадили на такси, он говорит, Алексей, запиши мой телефон, позвони мне потом. Вот сам. Я просто записала его номер телефона. Потом меня посадили на такси, все, я доехала минут за 5. Вот, заплатила 5 евро и все. Сейчас я очень надеюсь, что я все успею. Пипец, я, конечно, обосралась. У меня интернет не подключается, ничего не подключается. Ужас. Просто приключение на приключение. Я не могу найти свой выход. Я не могу его найти, это просто невыносимо. У меня осталось 20 минут. Мне не получилось подключить Wi-Fi, я без интернета. Мне ужасно жарко, я хочу пить. Все, я нашла свой выход, купила воду. И скоро уже начинается посадка, минут через 10. Прям впритык все успела. Не верю, что сегодня уже буду в Питере холодном.